Bonjour, quel bonheur de vous retrouver devant vos écrans aujourd'hui. Nous commençons la poursuite de nos études dans le français à travers l'apprentissage de la bonne lecture. Как счастлив я предстать перед видеокамерой, осознавая, что вы перед экранами смотрите видеообращение в 18-й день, 18-й раз мы с вами обращаемся к чтению для того, чтобы к 30-дневному периоду, к концу 30 дней, научиться читать по-французски. Félicitations sincères pour votre persévérance. Спасибо за то, что радуете меня, находясь на вашей стороне нашего трехмерного виртуального пространства, изучая французский 18-й день, 186 страничка учебник Попова-Казакова, Une année scolaire en classe de 4e. Дорогие друзья, еще раз два слова о методике. Постараюсь, чтобы это было действительно два, ну так, плюс-минус моя версия. 187, 190 – это слова, которые следует выучить. Постарайтесь, если есть возможность, все-таки помимо чтения выучить вот эти слова. С помощью этих слов ваше чтение будет еще и смыслоориентировано. То есть вы будете понимать, что читать, и, следовательно, ваша речь это будет отражаться. То есть не только звуки, но еще и само понимание того, о чем вы читаете, будет налицо. Следовательно, ваше чтение улучшится в качестве. Хотя, опять же, наша изначальная цель – это научиться читать, а не учиться читать с точки зрения подачи текста, логического ударения и так далее. Все-таки пока мы не учимся дикторству, мы учимся читать по-французски в целом, для того, чтобы нас понимали. Для понимания необходимо 15 минут, к которым мы сейчас и приступим. Итак, я переведу в начале текст, чтобы было понятно, тем не менее, о чем идет речь в целом. Итак, учебный год в 4 классе. И здесь речь идет о французской системе образования. Послушайте внимательно, это будет интересно. Итак, вот интервью, которое у нас состоялось с учениками CES, то есть на Бур-ля-Рен, это такой город. Написано, что CES это колледж среднего образования, среднее учебное заведение, дающее неполное общее образование во Франции. Как же проходит учебный год во Франции? Давайте спросим об этом Брюно и Сандрина. Учится в 4 классе вот этого CES Бур-ля-Рен в нескольких километрах от Парижа. Брюно, итак, вы ходите в школу, ты и Сандрина, в этот CES. Что же это такое за колледж все-таки не колледж, среднего образования? Это колледж среднего образования. Ученики ходят в колледж с 6 по 3 в класс, перед тем, как поступают в лицей. Какое ваше классное расписание? Какое расписание? Так у нас, отвечают они, уроки проходят по утрам с 8 до 9 и с 12 часов, с 13 часов 30 минут до 16:30. Угу. Каждый день, каждый урок длится 1 час. Мы ходим в школу только по средам, правильно так ударение по-русски, кстати, в этом слове, после полудня и в субботу после 12. Итак, мы не занимаемся все время. Вы не занимаетесь все время, это корреспондент спрашивает. Вы не все время учитесь. Какие же у вас каникулы в течение года? Итак, у нас 8 дней каникул, соответственно, на праздник Троицы, всех святых, извините, праздник всех святых в начале ноября, 15 дней или 2 недели каникул Рождества, неделя или 8 дней каникул в феврале, 12 дней каникул на Пасху и на Троицу дней, тот самый Пентекот в мае, потом в июле начинаются большие длинные каникулы, которые длятся до середины сентября. Места школьников наших. Итак, какие наиболее самые главные моменты, важные моменты учебного года? Ответ. В начале месяца октября, говорит Сандрин, мы избираем 2 делегатов класса. Это в основном мальчик и девочка. Они выбираются для того, чтобы обсуждать с преподавателями все проблемы в класса, те задачи, которые имеются к нему, имеются в виду проблемы не только с точки зрения сложности, а с точки зрения того, что нужно решить. И в конце каждого триместра есть некий классный совет, где преподаватели, те лица, которые выбраны, делегаты так называемые от учителей, от родителей учеников, делегаты от учеников и директор этого колледжа среднего образования выбираются для того, чтобы рассматривать работу каждого ученика. И в конце 3-го триместра совет класса выбирает, можем ли мы перейти в следующий класс, или нам нужно повторить еще 1 год в том же самом классе. Итак, это важно, учеба в 4 классе? Да. Я считаю, говорит Брюно, есть очень много работы, и нелегко перейти с 3-го, перейти в 3-й, точнее с 4-го в 3-й в конце учебного года. И ответ, пожелания корреспондента, но я уверен, вы обязательно в этом преуспеете, у вас это получится, если перейти на 3-й год обучения в этом колледже. Итак, поехали, читаем. Это была система французского образования, описанная в тексте Une année scolaire en classe de 4e. Voici un entretien que nous venons d'avoir avec des élèves au CES de Bour-la-Reine. Comment se passe une année scolaire en France? Allons le demander à Bruno et à Sandrine. Ils sont en classe de 4e au CES de Bour-la-Reine, à quelques kilomètres de Paris.
Читаем абзацы заново. Voici un entretien que nous venons d'avoir avec des élèves au CES de Bourg-la-Reine. Comment se passe une année scolaire en France? Allons le demander à Bruno et à Sandrine. Ils sont en classe de 4e au CES de Bourg-la-Reine, à quelques kilomètres de Paris. Bruno, vous allez en classe, toi et Sandrine, dans un CES? Qu'est-ce que c'est un CES? C'est un collège d'enseignement secondaire. Les élèves vont au collège de la classe de 6e à la classe de 3e avant d'aller au lycée. Quelles sont vos heures de classe? Nous avons des cours le matin de 8h ou 9h à midi et de 13h30 à 16h30. Chaque cours dure 1 heure. Nous n'allons pas en classe le mercredi après-midi et le samedi après-midi. Увеличили абзац для того, чтобы это перечитать. Так, постепенно увеличиваем возможности для нашего перечитывания, чтобы мы закрепляли самостоятельное чтение. Поехали. Bruno, vous allez en classe, toi et Sandrine, dans un CES. Qu'est-ce que c'est un CES? C'est un collège d'enseignement secondaire. Secondaire, les élèves vont au collège de la classe de 6e à la classe de 3e avant d'aller au lycée. Quelles sont vos heures de classe? Nous avons des cours le matin de 8h ou 9h à midi et de 13h30 à 16h30. Chaque cours dure 1 heure. Nous n'allons pas en classe le mercredi après-midi et le samedi après-midi. Mais vous ne travaillez pas tout le temps. Qu'est-ce que vous avez comme vacances pendant l'année? Mais vous ne travaillez pas tout le temps. Tout le temps. Qu'est-ce que vous avez comme vacances pendant l'année? Nous avons une semaine de vacances à la Toussaint, au commencement du mois de novembre, une quinzaine de jours de vacances de Noël, 8 jours de vacances en février, une douzaine de jours de vacances de Pâques, 8 jours à la Pentecôte au mois de mai, puis en juillet commencent les grandes vacances qui durent jusqu'à la mi-septembre. Quels sont les moments les plus importants de l'année scolaire? Refaisons. Mais vous ne travaillez pas tout le temps. Qu'est-ce que vous avez comme vacances pendant l'année? Nous avons une semaine de vacances à la Toussaint, au commencement du mois de novembre, une quinzaine de jours de vacances de Noël, 8 jours de vacances en février, une douzaine de jours de vacances de Pâques, 8 jours à la Pentecôte au mois de mai, puis en juillet commencent les grandes vacances qui durent jusqu'à la mi-septembre. Eh bien, quels sont les moments les plus importants de l'année scolaire? Au commencement du mois d'octobre, dit Sandrine, nous élisons 2 délégués de classe. Ce sont, le plus souvent, un garçon et une fille. Ils sont choisis pour discuter avec les professeurs de tous les problèmes de la classe. À la fin de chaque trimestre, il y a un conseil de classe avec les professeurs, les délégués des parents d'élèves, les délégués des élèves et le directeur du CES, Collège d'enseignement secondaire, pour étudier le travail de chaque élève. Et à la fin du 3e trimestre, le conseil de classe décide si nous pouvons passer dans la classe suivante ou si nous devons recommencer une année dans la même classe. Encore une fois, après votre pause. Suivez-moi de près, s'il vous plaît. Quels sont les moments les plus importants de l'année scolaire? Au commencement du mois d'octobre, dit Sandrine, nous élisons 2 délégués de classe. Ce sont, le plus souvent, un garçon et une fille. Ils sont choisis pour discuter avec les professeurs de tous les problèmes de la classe. À la fin de chaque trimestre, il y a un conseil de classe avec les professeurs, les délégués des parents d'élèves, les délégués des élèves et le directeur du CES pour étudier le travail de chaque élève. Et à la fin du 3e trimestre, le conseil de classe décide si nous pouvons passer dans la classe suivante ou si nous devons recommencer une année dans la même classe.
заключительный этап, на котором вам будет очень просто. Последний абзац. C'est important une classe de quatrième. C'est important une classe de quatrième. Oui, je crois, dit Bruno. Il y a beaucoup de travail et il n'est pas facile de passer en troisième à la fin de l'année. Mais vous allez sûrement y arriver. C'est important une classe de quatrième? Oui, je crois, dit Bruno. Il y a beaucoup de travail et il n'est pas facile de passer en troisième à la fin de l'année. Mais vous allez sûrement y arriver. Закончили упражнение, хочется сказать. Добро пожаловать в 19-й день. Завтра я анонсирую выпуск, как обычно, в 19-й день мы продолжим читать. А на сегодня вы хорошо потрудились. И еще раз потрудитесь, если остались вопросы, связанные с отработкой именно этого текста, этого 18-го урока на 186-й страничке, à la page 186 de notre 18e journée du travail sur le français avec votre lecture. Мы начинаем чтение и продолжаем с успехом изучать французский. До скорой встречи. До завтра, до 18-го дня. Извините. 19-го дня, как же можно? 19-го дня, посвященному французскому языку в его чтении. А tout à l'heure, учите французский. À demain.